Ну, сегодня у нас последний день лета, 31 августа. И вот Гия, наш друг, друзья, Гия, Майя пригласили нас покататься на их личной яхте. Вот Виктория, 3 семерки. Мы сейчас ждем, пока Гия принесет флаг, который он там забыл. Без флага нельзя выходить в открытое море. Здесь вот такая небольшая, не знаю, это лагуна или как ее назвать, где стоят все эти яхты. Если кто хочет покататься на яхте, то здесь, в принципе, есть полно экскурсий, когда заходишь. Предлагают экскурсии. Как там на яхте? Отлично. Поэтому можете взять экскурсию и полчаса или час покататься. Хозяин яхты принес флаг. Физкульт, привет. Физкульт, привет. Ну, такая прикольная небольшая яхточка. Где ее пригнал из Америки. Не помню, из какого штата. Мими, ты нас повезешь на яхте? Мими. Тоже какой-то морской круиз. Здесь много корабликов, предлагающих морские туры. Вот мы выходим. Сейчас выйдем в акваторию. На самом деле, чтобы выйти в акваторию, здесь нужно позвонить было таможню, чтобы дали добро. Если вы не купите квартиру у Алексея, лучше это видео не смотреть. Ну как? Отлично! Яхта это Bayliner 285, 9 метров, ширина 3 метра, мотор Меркурий 5,7. Кто любит такой отдых, отдохнуть от всего, от всех. В каком штате ты покупал? Штат Огайо, штат Огайо, город Цинциннати. Цинциннати. Да. Она не морская была, речная была. Она речная была. Речная. Да, речная была, потому что, ну, как я понял, как она ухожена, она в реке была. А растаможка сколько стала? А у нас нету растаможки. Нет растаможки. Нулевая растаможка. Круто. То есть, когда покупаешь, абсолютно ничего. То единственное, что надо растаможить, если у вас тележка, то есть на чем она сидит, да, это трейлер, то ее надо растамаживать. А это абсолютно ноль. Абсолютно ничего не платишь. Ну, тележка, наверное, копейки, наверное, да? Ну, тележка, там ее оценивают уже, там, $2000, 3000, а тут оценивают. И уже по этой стоимости. Копейки. Копейки, да, там 300-400 лар. Там, в общем, разрешение на год стоит 1600 лари, да, и стоянка 2000 лари в месяц. Да. Дороговато немного. Дороговато. Например, в Турции 100 евро, а даже если вы, например, зарезервируете на 3 года, то за 3 года можно заплатить всего 3000 евро. Это в Турции. А здесь очень дорого. Здесь год стоит 18 000 лар. Это примерно $6000. 6000 долларов. Здесь очень дорого. Какого она года эта яхта? Это яхта 2005 года. 2005 года, у нее очень маленький пробег, то есть пробег моточасы. Яхта измеряется часами, они там километрами, там, милями. В общем, она встала в 55 тысяч где-то, да, получается? Да, ну мне, значит, 16 000 я только заплатил, 16 500 я заплатил только за дорогу. А, за доставку? За доставку. А, это 55 плюс еще 16? Нет, нет, вместе все. А, все вместе с доставкой. Ну, нормально. Нормально. Ее же доставляли знаешь, как на корабле ее, не то, что там в контейнере. А сколько она доставка была по времени? Месяц, два? Около 3 месяца у меня ушло. 3 месяца. 3 месяца, да. А ты ее сам выбирал там в Америке, нет? Сам. Сам ездил туда, да? Выбирал? Не. Я ее просто купил на аукционе. А, на аукционе. На аукционе. Смотри, ну как? Великолепно. Капитан подводного плавания. Мы сейчас опустимся под воду
и выйдем у берегов Аляски. Надо чачу, без чачи никак. Я чачи есть? Чачу угостить американцев, напоить их. Курсом направо. Ну вот такая здесь у нас яхта внутри. В принципе, тут спальное место. Так, здесь у нас микроволновка. Здесь он тоже какое-то спальное место. Здесь у нас санузел. Марин, как вам там? Нормально? Вообще супер. Мими, тебе как? Не жарко? Привет! Вот и закончилась наша прогулка. Да, Мими? Закатался. Все. Ракетный крейсер «Варяг» прибыл на свое место, да, в порту Батуми.